Seriously? Well, gotta be close quarters. Exactly. Second to last, right next to mine. Cozy. You gonna tell us her name, Gunny? Ms. Naval Intelligence. Our new boss. Oh, brother. So check your mouths, find your chairs, and get set for a combat drop. What's your problem? What the hell am I supposed to do with this inside a Covenant ship? Hi. Wake up, Buttercup. Relax, rookie. He don't mean nothing. Besides, now's one of those times. Pays to be the strong, silent type. Give me shotgun, you fuck. Да, шотган, зачем нам этот СНГ? You fucking twat. Silent, my ass. Дробовик лучшая тишина. Ну если он как в первой части. Какая-то судьба у него. Ух. Ярик, ты заебал. Ага. Лорд! I didn't train to be a pilot. Tell me I don't have any more flying to do today. Очень классно, да. Спасибо, Банжи. Иди сюда, покажу кое-что. Ах, я вижу, прям... Даже отталкивает. Видишь, я вон от ПС. Ты не пройдешь. Прям никак. Keep me covered. Слёнок, ты шо? Take my advice, rookie. Never fall for a woman. Make sure she's got balls. Дома знать, мы аутисты. Разговаривать не умеем. Какой-то женщине может быть иначе. Сейчас ты присядешь на него. Это еще не хватало. Тоже хочу кататься. А. Ну теперь там, где надо. Fucking me. А то оно не может, как в ETA, чтобы поворачивать на именно туда, куда смотришь. Данные поворачивать. Конституционное управление. Бордерлайнсе. Бордерлайнсе хотя бы можно было. Еще. На месте стоять, чтобы оно не поворачивало. Тут прямо оно будет поворачивать. Вау. Глупая смерть. Я там так в текстурах застрял. Я просто снизу лежал. Да-да-да-да-да. Отдыхал. Немножко устал, отдыхал. Чё тут такого? Глупая смерть. Просто весь корабль на своих плечах держал. Тяжело, блять. Поэтому он не падал. Как в Флинстоунах. Да. По воздуху бегает. Воу-воу-воу, вы чё, псы? Какую-то херню меня шахнули, он меня... Серьёзное дерьмо. Сразу разрядился и упал. И нас за хэппи лендинг. За какой-то Майнкрафтик каком-то. Это не я сказал. Хотя идея такая была, да. Что ж такой спокойный музак. Мне даже жопу и отрезали. Ну ёб твою мать. Только истеричкой сделали. Странно все это. Раньше она была где-то другое. И жопу отрезали.